Что касается по истории, связанной с автомобильной этой проблемой, да, ну что, я уже неоднократно, это был как у меня не то, что вот внутренний вызов, да, но э, я просто вот думаю, что нужно сделать сегодня информационное нам общество, чтобы понять что э, мы э, очень много проблем создаем, то, что происходит ежедневно с нами. Это первая проблема, это вопрос воспитания. Мы потеряли в воспитании некоторые серьезные вещи, которые определяют понятие совесть, ответственность, желание работать, желание приносить общественный продукт для общественного потребления. Мы сегодня смотрим мимо, проходим, когда люди хамят, и они не наказывают. И вот идет потихоньку мимо нас среда, которая завтра будет вместо нас. Ведь мы же не вечные, я же тоже сегодня рано или поздно буду стареньким, и все остальное потом будет в процессе. А кто будет после нас? Какие, с какой гарантией, с какой совестью, с каким внутренним чувством? И то, что мы сегодня видим, что есть уже новый класс под названием «Мажор», это так. Я об этом сказал публично, что есть сегодня категория людей, которые живут обеспеченно в нынешних условиях смогли сделать бизнес, получить доходы, которые позволяют не безбедно жить ему и членам семьи. И получилась опасность в этом вопросе, что в этой безбедности получилось, что дети многие получают благо, которое они не заслужили. И теперь надо им адаптироваться, а они уже совсем по-другому. Что адаптироваться, когда открыл холодильник, все есть. Что там ездить там в стройотряд, когда, скажем, на каникулы попадал денег, поехали за рубеж отдыхать на машине. То есть этот класс уже сегодня есть, который не настроен работать, не настроен просить благо обществу. И его уже сегодня, судя по этим авариям, не замечать нельзя, они наглые к тому же. Поэтому когда еще общество неправильно, это, адекватно реагирует, а еще и соответствующие органы, которые обязаны проводить, мне кажется, жесткую линию, и как-то уступает или по времени растягивает. Конечно же, я обязан был об этом сказать вслух. Я об этом и сказал. Поэтому, когда была растяжка во времени и долго определялось, был ли выпивший или нет, хотя до этого уже было понятно по анализу мочи и все остальное, то, в принципе, я сказал публичное заявление. Но я считаю, что сказал по одному. И я думаю, что э, процесс обиженный он будет теперь после моего очередного выступления. Или мама, которая так переживает за своего сына. Но... Проблема, что это не снято мои выступления. И эффект есть, самое главное, Владимир Николаевич. К сожалению, наше время в эфире подходит к концу. Большое спасибо, уважаемые коллеги, за то, что задавали вопросы, за вашу активность. Большое спасибо, Владимир Николаевич, за то, что вы отвечали. Большое спасибо нашим телезрителям, что были все это время вместе с нами. Увидимся на нашем канале.